Вот Мертвое море. Вот такие соли здесь находятся. Если кто-то думает, что здесь берег гладкий и нежный, посмотрите, вода как масло глицериновое. А это все соль лежат. Кусочки соли. Берег весь в солях. Вот здесь вот за столько лет такие фигурки намыла. Вот крупная соль. Вот. Вот так вот такие узоры вышли. Красиво, интересно, здорово.